Друзі, усім привіт, сервантик на зв'язку. Я приїхав на суботню барахолку, на Петровку чи на Почайну. Будемо шукати цікаві знахідки, щоб потім їх перепродати та заробити на цьому. Всім добра. Рухаління. Бросят просят иду. 500 гривен. Вот такой достаточно крупный. Килограмма два весит. Я не угу, угу. Буду забирать. Сейчас поторгуюсь. Ну, за 400. 400 гривень купив оленя, рох. Дуже дякую, гарної торгівлі. Вінтажний магнітофон GVC. У мене є підписник Сергій, який цікавиться. Цією тематикою Ваза опішня. і такий Сталін. Красно. Це Каслі. Тридцять рік. Друзі, напишіть, будь ласка. кто купувал лики на барахолке? Как вы думаете, можно их споживать или нет? Остаются они в нормальных кондициях на солнце, на полу? Или все-таки это опасно? Ну, я часто вижу, на барахолке продают лики. Значит, кто-то, наверное, их покупает. Ты видишь, ножи? Ага, это выбор. Какие угодно. А почему рот помыли? Еще два не доходят. Сейчас посмотрим. Лучше не надо их, надо почистить. Сколько Есть вот такие. Ага, большие. Большие. Не, ну понятно, так сколько? Не, понятно, у меня, ладно. не, у меня есть, есть мастер. Я... Вот такие вещи. Это такие, это типа кварц. У такие, меня... За 250 в таком состоянии я Такие? Да, да. 250. Ну, это да. хорошее. Да. Я взял за 200. Хотел под месяц заработать. Заработать? 230, 50. Я не то сказал, брат, ну не 200, вижу. То же самое, как ты, покупаешь машину, боком едет. Какая бы цена ни была, тебе не нравится, что она едет боком. Не хочу 250 я Я ее купил, гривен. думал, там, они идут, все там, да. Ты браслет продал. Буду брать. Браслет родной хороший. Да все нормально, брат. Поверь мне. 250 Еще гривен, ну, вот за уважение. Такая моделька. Ее я купил за 250 гривен видите, тут на циферблате есть царапинки. И вот этот индикатор даты, тот, что на 12 часов, он отклеился и просто болтался там внутри. Мой мастер Дмитрий его приклеил, за что ему огромное спасибо, и поменял стеклышко. Замена стекла на Сейка стоит 200 гривен. Вот за 450 гривен мне обошелся вот такой годинничек. Его я буду уже выставлять, в принципе, сразу же после видео. Я их буду фотографировать и выставлять на eBay. Чудо зверя, вон видишь, какие разные. Чудо звери Дорогие они. Да. петух. Сколько, Федь? Сколько? А, типа, что я снимаю? Да я не хочу спрашивать, дорого, наверное. Наверное, дорого, правда. Я Трешка, да? Ну, это другое. А вон петушок, опять петушок есть. И опять. А почем петух? Там уже было такое, что я купил их. Без крышечки, есть трещина. Смысла нету, да. А рог почем? Железочки. нет? А, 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 кассета есть? А, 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 кассета, а что почем он? А Зачем вы а снимать А что? Ну, как-то у себя дома. Хотя ну, разрешение не надо снимать. У кого спросить? Разжевать, наверное. Открывашечка, ну погоди. Угу. А в Якутии, цену подстаканник в эмалях вот этот. Да, да, бачу, бачу, хороший. Пишет 200, дороговато. Так, тут у нас воинторг. Не снимай, не снимай. Я, Я ж тебя не снимаю. Я ж тебя не снимаю,

а ракета в Якуцину у вас? Скажите, будь ласка, ракетка в Якуцину. Тысяча гривен, в принципе, надо подумать, тысяча гривен, сейчас подумаю, сейчас что-то недороговато для меня. доброго есть у вас в районе тысячи гривен? Тысяча гривен, в районе тысячи. Тысяча двести. Тут у вас богато. А сети в какую Так. Это так. Ханофонит страшно вообще. Хорошие часы, но для меня дороговато. Это так. Шикарно. Хороший. Це гуцульска. 20 тысяч гривен. Да-да, мне часто попадаются такие вот разные меньше. Косевская. Ну, Косевская. Косевка, да-да, Я все забываю этот завод Косевский. Ну, там... Косевский, да, завод называется. Вау, класс. О, там, когда... угу, угу, угу. А я на слете знаете, что видел? Так, на точке у Димона Барахолкино. У Димки всегда товар обновляется Всегда что-то новенькое Я знаю, что у Димона хорошие цены Воздушная ага. Это уже современная, да, какая-то? Воздушка, друзья, пишите, кому интересно. А вот это муранское стекло ваза сколько стоит? Белая. 650. Толковая. А майскую ночь почем продаете? Майская ночь 450. Что это? чтобы никто не догадался. Так берут. Согласен. Почему тогда не продавать? А почему не продать? От души. Согласен. Так, а сейчас мы перекусим. Тут вкусная выпечка. Так, не здесь. Ага, вот она

Хочу, цена хорошая, но а так... есть у меня покупатель даже на них, но не хочу заморачиваться, идти далеко. Нет, Уже устал. Сколько тут бронзы красивые. Нічого тільки немає дуже красиво. Красиво, така точка, дуже багато всього, срібла багато, приходьте. Скільки тут різноманітного чешські брошечки, дуже багато прикрас, біжутерії. Сребла, друзья, много. Средние прикрасы. Тут можна подобрати кільце на будь-який світ. А яку ціну тут грам не питали? Від 120 гривень грам. Скільки? Від 120 гривень. Від 120 гривень. Якщо бігатерія, я косом людей. Супер. Багато багато Тут по фиксованной цене. Тут еще красы. Дуже, дуже багато броши, дуже богато. Аккуратно, ожерелья на що Друзі, ну Друзі, ось такі були покупки на барахолці. Покупок було небагато. Купив всього дві речі. Це рог Оленя, Марала це благородний Олень. І на, е, на ньому я заробив 600 гривень. Е, так, також купив годинник Сейка, його я продам на Etsy чи сайті eBay. Е, на ньому я зароблю десь около 30 доларів. Спочатку, утром в суботу, я поїхав на сльот колекціонерів. Е, після сльоту я вже поїхав на барахолку. Бистренько пробіглися, і ще, як би получилось купити деякі речі. В общем, дякую, що дивишся мої відео до кінця. Також не забуваємо донатити нашим хлопцям. Зараз ми збираємо на приціл ночного бачення. Силка на банку буде в закріпленому коментарі. Підписуйся на канал, став вподобайку, коментуй. Слава Богу, слава Україні і слава! the soul.